дирӯз дар яке аз кинотеатрҳои калонтарини шаҳри Самарқанд Шарқи Юлдузӣ бо намояндагони ВГИК донишкадаи давлатии умумиттифоқи кинематографияи давлати Россия вохӯрӣ суҳбат баргузор гардид. Он бо ташаббуси агентии кинематографияи ҷумҳурии Ӯзбекистон бо сарварии роҳбари он Фирдавс Абдухолиқов ташкил карда шуд. Дар вохӯри профессори ВГИК донишкадаи давлатии умумиттифоқии кинематографияи Россия Адилшаҳ Агишев, кинорежиссёр, продюсер Элёр Ишмуҳаммедов, мутасаддиёни соҳа ва ҷавонони санъатдӯсту актёрони театри ба номи Антон Чехови Самарқанд иштирок карданд. Мы приехали в связи с открытием филиала ВГИКа в Ташкенте. Это впервые знаменитый Московский институт кинематографии, знаменитый во всем мире известный, открывает здесь филиал по договоренности руководителей наших государств, президента Узбекистана и президента России. Они договорились об этом. Это вот первый такой опыт. ВГИК наработал огромный опыт воспитания профессиональных кинематографистов. Огромный. ВГИКовские выпускники работают, там они говорят, чуть ли не в 40 странах. Знаменитые режиссеры, сценаристы, актеры, операторы, художники, гримеры и так далее, и так далее, и так далее, костюмеры и так далее. Здесь же, в Узбекистане, сложилось так, последние десятилетия или 15-летия, сложилось так, что кинематограф, который в 60-е, 70-е, 80-е, 90-е годы великолепные произведения создавал и продавал в десятки стран. Десятки стран знают Узбекистан по нашим картинам, по картинам узбекских кинематографистов, чьи портреты здесь висят. Шавкат Миромоновичу огромная благодарность за то, что он обратил на это внимание и дал указание возродить то узбекское кино, которое временно снизило свой уровень. Благодаря этому мы находимся здесь. Благодаря этому открыт филиал ВГИКа. Это опыт довольно сложный, трудный, но, тем не менее, здесь выделены средства большие, выделено помещение, уже отремонтировано, уже все готово для того, чтобы принять первых студентов и по ВГИКовской программе 4 года учить 2 профессиям. Сценарной профессии, как наиболее необходимой сейчас современных хороших сценариев, и на Мосфильме не хватает, и в России не хватает, и мы там тоже занимаемся. Но здесь особенно. Все кино начинается со сценария. Сценариев хороших современных нет или очень мало. В Самарканде, безусловно, должен быть потенциал, потому что Самарканд – город высочайшей культуры, древней, который знает весь мир. Приехали для того, чтобы собрать несколько работ и принять их на сценарный факультет. И вторая необходимость – современный продюсер. Это организатор производства, менеджер, киноменеджер, который умеет найти этот самый талантливый сценарий, подобрать к нему талантливого режиссера и еще найти средства, потому что наше кино дорогостоящее производство, к сожалению, найти средства с тем, чтобы сделать ту самую картину, которая, скажем, на Берлинском фестивале получит приз, и весь мир узнает о том, что есть такой режиссер, есть такой, из такой страны высококультурный, высококвалифицированный, высокопрофессиональный, и из города Самарканда в том числе. Государство оказывает финансовую помощь посильную, примерно 5-6 картин ежегодно на Узбекфильме снимается, даже больше, снимаются на государственные деньги. Плюс в последнее время у нас назначен новый руководитель Узбеккино Фирдавс Фридунович Абдухолиқов. Это тот человек, который создал телевизионный канал, любимый здесь. Вот он очень активно взялся за работу. Мы верим, что у него получится, его поддерживают, ему помогают. Мы, в частности, ему помогаем. Вот он идею филиала ВГИКа тоже он активное участие. Фестиваль сейчас провел просто блестяще. Я вам скажу, что в Москве удивлены. Вот я знаю, с Москвой свяжусь, говорю, как это? Удивлены такому масштабу фестиваля, таким гостям, которые удалось пригласить. И даже не это главное. Главное, он создал ту самую творческую атмосферу внутри этого фестиваля, которая позволит, я уверен, позволит родиться нескольким фильмам, может быть, замечательным. В том числе и мы участвуем в этой атмосфере, так сказать, с Ильёром.
Ишмухамедовым. И здесь было, вот здесь рождалось ощущение нового киноязыка, того самого, которым мы должны узбекские кинематографисты овладеть. Это просто поразительное явление фестиваля. Такого фестиваля, извините меня, ни в Москве, нет, ни даже бывал я на других фестивалях, ну, может быть, берлинский, каннский по размаху, но много фестивалей, ведь очень много. Там никакие турецкие, даже итальянские, очень бедные фестивали, а здесь был великолепный размах, великолепный. Его работа полностью, его заслуга. Я видел, как он дни и ночи, включая там свои собственные, там, я не знаю, знакомства, деньги, там, средства тратил на то, чтобы всем было интересно, хорошо и чтобы был результат. Это большая победа. Большая очень победа. И сейчас готовятся 2-3 проекта, которые, я надеюсь, будут еще более громкими уже победами уже на экране. То есть этот фестиваль и предфестивальная работа даст свои плоды. Ну вот, я, подписывая договор, дал гарантию, что через 4 года мы с Ильёром, 15 будет учеников у нас. Я думаю, что вот гарантию могу дать, 4-5 человек, хороших сценаристов мы воспитаем. дар рафти суҳбат иштирокчиён, профессорон, кинорежиссёрон дар бораи имкониятҳои дониши имрӯзаи талабагон ки чанде пеш президенти мамлакат Шавкат Мирзиёев оид ба рушди минбаъдаи кинои Ӯзбекистон дар яке аз баромадҳои худ баён карда буданд, маънӣ дод карда қайд намуданд ки дар асоси шартнома хоҳишмандон метавонанд аз 1 ноябри соли равон дар филиали Тошкандии донишкадаи давлатии умумиттифоқии кинематографияи давлати Россия таҳсили илм намоянд. По решению президента Республики Узбекистан, который очень много делает для того, чтобы поднять искусство кино на высоту, чтобы вернуть узбекскому кино былую славу, известность, по его инициативе открыт был филиал Института кинематографии в ГИКа. По его же инициативе был реанимирован международный кинофестиваль. Мы участвовали на открытии фестиваля, видели, какой это был фурор произвел на многих иностранцев, гостей, которые увидели, что размах. Люди показывали картины, обменивались мнениями, тут же ели, тут же смотрели, тут же давали мастер-классы. И вот это как раз фестиваль для того и существует, чтобы знакомить кинематографистов разных стран, показывать их работы. И особенность Ташкентского фестиваля нового – это молодежь. Это показы новых картин, дебютов. Понимаете? Потому что молодежь – это будущее. Потому что молодежь, которой предстоит созреть, потом когда-то постареть, потом передать эстафету другим молодым и так далее. Вот все решения, которые происходят сейчас в республике, связанные, так сказать, с кинематографом, они вселяют надежду, что кино может действительно сейчас реанимироваться и подняться на новые ступени. Я думаю, вот создание филиала института, на следующий год будет открыт режиссерский факультет, операторский, художественный. Это все вселяет надежду на то, что появятся кинематографисты. Потому что если нету талантливых людей, какая бы кинотехника ни была, ничего не выйдет. Кино делают люди, у которых есть сердце, у которых есть чувства, которые знают, про что они снимают, что они хотят сказать. Делать кино – это значит общение с народом, с массами, чтобы ваша история, которую вы рассказываете, дошла до ума, до сердца каждого зрителя. Я хочу, чтобы на этой древней земле, которая рождала таких талантливых людей, чтобы появились люди, которые связали свою жизнь с кинематографом и подняли бы узбекский кинематограф на новый уровень. Понимаете? Поэтому мы не знаем, мы хотим, мы говорим, найдите таких людей, скажите им, пусть они постараются быстро, сейчас в течение недели. Нужно, чтобы люди умели рассказывать историю. Какую-то историю талантливо, ярко, интересно рассказать, чтобы мы могли понять, да, у него есть талант. Мы должны выбирать. Ну вот и все, пожалуй.
дар навбати хеш иштирокчиён ҷавонон дар бораи хоҳишу дархости худ, имконият, шароит, шартҳои хониш дар ин даргоҳи бонуфузи дунёвӣ аз устодони соҳаи кинематография пурсон шуда ба саволҳои худ ҷавобҳои қаноатбахш гирифтанд. ҳамин тавр дар хотимаи вохӯри суҳбат чанде аз ҷавонон нияти хонишро дар даргоҳи олӣ ном бурда баён карда гуфтанд ки кӯшиш мекунанд аз ин имконият бо самар истифода баранд.